أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предыдущей пятничной проповеди я прочитал некоторые цитаты из писаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему относительно Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Сегодня я также представлю вашему вниманию некоторые цитаты о нем. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Воистину, Сиддик и Фарук были двумя амирами, вождями того каравана, который ради Аллаха поднялся на великие вершины, и они призывали к истине жителей городов и пустынь до тех пор, пока их призыв не распространился до далеких стран. И в халифаты их обоих были вложены дары изобильных плодов ислама, и их халифаты были окроплены совершенным ароматом разного рода побед и успехов. И в период Сиддика ислам был подвергнут мучениям посредством разного вида огня. И он был близок к тому, чтобы на его общину совершили нападение группы неверных. И грабя ее, они громко кричали друг другу: «Мы уже отомстили!» И пришел ей на помощь Владыка Всеславный, благодаря правдивости Сиддика, и он извлек ее ценный товар из глубокого колодца, и она вернулась из далекого от благополучия состояния упадка к состоянию благополучия. Таким образом, для нас стало обязательным проявить справедливость и благодарить этого помощника ислама и не обращать внимания на врагов. И остерегайся того, чтобы отвратить лицо свое от того, кто помог твоему вождю и избраннику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, охранял твою религию и твой дом, и ради Аллаха он стремился к твоему благу, ничего не желая взамен. О, как это ясно и удивительно! И как можно отвергать благородство великого Сиддика, в то время как уже воссияли его достоинства, подобно сияющему солнцу? И нет никакого сомнения в том, что каждый верующий питается плодами его посева и извлекает пользу из тех знаний, которым он научил. И он даровал нашей религии фуркан – развлечение, и мир – и спокойствие для нашего мира. И тот, кто отвергает его, тот, конечно, лжет, и он встретится с сатаной и увидит гибель. И те люди, которые скрывают, затеняют его статус, делают это, не ошибаясь, а намеренно. И они сочли обильную воду ее малым количеством. И они кипели гневом и унизили человека, который был самым первым из почитаемых. Воистину, душа Сиддика была объединившей в себе надежду и страх, боязнь и желание, привязанность и любовь. И неизменяемое достоинство его природы достигло наивысшего предела и совершенства в чистоте, и, отрекшись от всего, он был посвятившим себя величайшей сущности,
оставив страсть и ее наслаждение, и будучи далеким от увлечений и того, чем они привлекают, он был из числа живших благочестивой жизнью. И от него не исходило ничего, кроме улучшения, и верующие не увидели от него ничего, кроме блага. И он был свободен от обвинения в причинении мучений или вреда. Так что не смотри на внутренние, внутриобщинные споры, а считай их приносящими блага. Разве ты не размышляешь о том, что он не тот человек, который не отвращался от повелений владыки своего и его довольства к своим сыновьям и дочерям, чтобы сделать их богатыми или из числа правителей? И не было для него от мира ничего, кроме того, что было необходимо для удовлетворения его нужд в продуктах питания. Как можешь ты думать, что он несправедлив к роду посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Да помилует Аллах Сиддика, да будет доволен им Аллах, он оживил ислам и уничтожил безбожников, и изобильно излил свои благодеяния, которые продлятся до дня воскресения. И он был проливающим слезы и из числа отрекшихся от мира. И ему были присущи смирение и отказ от мира, и мольба перед своим Господом, и плач, и покорность у его двери, и крепко держаться за его порог». И он был усерден в мольбе, находясь в положении саджды, простирания ниц, и во время тилавата, чтения Корана, он проливал слезы. И нет никакого сомнения в том, что он является гордостью ислама и посланников. И его сущность была близка к сущности наилучшего из людей, саллаллаху алейхи вассалям, и он был самым первым из тех, кто был готов к принятию аромата пророчества, и он был первым из тех, которые увидели духовные собрания собирающего, саллаллаху алейхи вассалям, похожие на собрания Дня Воскресения, и они заменили грязные одежды на чистые покрывала, и большинство его качеств были похожи на качества пророков. И помимо убедительного и совершенного упоминания в Коране о нем, мы не находим упоминания о ком-либо, кроме как предположения предполагающих. В то время как предположение ничем не помогает по сравнению с истиной, и оно не утоляет жажды людей, ищущих истину. И между тем, кто враждебен к нему, и истиной закрытая дверь, которая никогда не откроется, иначе как после его возвращения к вождю правдивых, Хазрату Сиддику. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «А что касается Сиддика, то он был создан обращающим внимание к источнику благословения и обращенным лицом к посланнику всемилостивого, саллаллаху алейхи вассалям. По этой причине он был наиболее достойным из людей для проявления пророческих качеств и наиболее заслуживающим того, чтобы стать халифом, преемником наилучшего из людей, саллаллаху алейхи вассалям, и для объединения с тем, за кем он следует, и чтобы он был во всем согласен с ним полным согласием, и чтобы он стал его полным проявлением во всех нравственных качествах, в образе жизни и в привычках, и в оставлении связей нафса и мирских связей, и связь между ними невозможно было разорвать с помощью копий и мечей, и он был непоколебимо стоящим на этом, и никакие затруднения, страхи, порицания и проклятия не могли обеспокоить его. И сущности его души были присущи правдивость, искренность, твердость и богобоязненность. И даже если люди всего мира стали бы отступниками, то он не обратил бы на этого внимания и не отступил бы назад. Более того, его стопы постоянно двигались вперед. И по этой же причине Аллах упомянул о правдивых следом за пророками и изрек: «Это они вместе с теми, кого облагодетельствовал Аллах,
из пророков и правдивых, и мучеников, и праведников. В этом содержатся указания на Сиддика и его превосходство над другими, потому что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, никакого другого сподвижника, кроме него, не называл Сиддиком, правдивейшим, чтобы показать его высокий статус и достоинство. Поэтому посмотри на это подобно размышляющим. В этом аяте содержится великое указание на степени совершенства и их обладателей для людей, идущих по пути Аллаха. Воистину, когда мы размышляли над этим аятом, и мы достигли предела своих размышлений, тогда нам раскрылось, что этот аят является самым великим из свидетельств совершенства Сиддика, и в нем содержится глубокий секрет, который раскрывается для каждого, склоняющегося к исследованию. Воистину, Абу Бакр был назван Сиддиком, благословенным языком посланника Аллаха, принятого Аллахом, саллаллаху алейхи вассалям, и Фуркан, развлечения, присоединил сиддикинов, правдивых, к пророкам, и это не является тайной для людей разумных. И мы не находим ни одного из подвижников, которому были бы даны это имя, прозвище и титул, поэтому подтвердилось превосходство Сиддика Амина, правдивейшего, заслуживающего доверия, потому что его имя упомянуто после пророков. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек. Ибн Хулдун пишет: «Затем, когда его, пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, боль стала тягостной, и он потерял сознание, и собрались его жены и другие люди его дома, и Аббас, и Али, и затем, когда наступило время молитвы, он, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Скажите Абу Бакру, пусть он возглавит молитву людей». Затем Ибн Хулдун написал: «Затем, после того, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, составил завещание относительно 3 вещей, он сказал: «Закройте все эти двери мечети, кроме двери Абу Бакра. Воистину, я не знаю мужчину, который в моих глазах среди сподвижников более достойный в благодеянии, чем Абу Бакр». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер, Ибн Хулдун упомянул: «Пришел Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, и, подойдя к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он откинул накидку с его благословенного лица и, поцеловав его, сказал: «Да станут мои отец и мать жертвой за тебя. Ты уже вкусил ту смерть, которую Аллах предписал для тебя. После этого никогда не постигнет тебя никакая смерть». И были проявлены по отношению к нему из мягких благодеяний Аллаха по причине его особой совершенной приближенности к пророку Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, как написал Ибн Хулдун. И после смерти его тело было поднято на той же самой кровати, на которой было поднято тело святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и его могила была сделана плоской, похожей на могилу пророка Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и они, сподвижники, сделали ниши из могил, плотно прилегающими друг к другу. И его голова была помещена на уровне плеч святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И последними словами, которые он произнес, были: «Упокой меня покорным тебе и причисли меня к праведным». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Воистину, мы уже объяснили, что Абу Бакр был очень способным мужчиной и Божьим человеком, который сделал сияющим образ ислама после мраков. И его усилия были направлены на то, что он вступал в состязание с тем, кто оставил ислам, и боролся с тем, кто отверг истину, и он относился с нежностью и мягкостью к тому, кто вошел в дом Аллаха. Он претерпел тяготы и затруднения в распространении ислама, и он даровал людям уникальные жемчуга знаний об исламе. И он управлял бедуинами посредством благословенной твердой решимости, и он воспитывал этих верблюдов, обучая их правилам поведения в обществе и правилам приема пищи, и тому, как исследовать и снискать пути блага. И он научил их боевым кличам во время битв, и когда он видел повсюду отчаяние, он не просил ни у кого совета, чтобы начать боевые действия. И он вступал в состязание с каждым противником, и его мысли не вводили его в заблуждение, подобно мыслям каждого,
подобно мыслям каждого трусливого и больного. Подобно мыслям каждого трусливого и больного, и во время каждой смуты и бедствия подтверждалось, что он тверже горы Разва, и он уничтожил каждого выдававшего себя за пророка, прибегающего к ложным притязаниям. И он оставил родственные связи ради Аллаха Всевышнего, и все его радости заключались в возвышении слова ислама и повиновения наилучшему из людей Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Поберегись, защити свою религию и оставь свои бессмысленные жужжания. Воистину, я не говорю подобно следующим своим страстям или подражающим делам, полученным от своих отцов. Напротив, начиная с того времени, как я начал ходить, и мое перо начало писать, мне нравилось принимать исследования в качестве пути и делать своей целью глубокое изучение, поэтому я проводил исследования каждой вести, новости и спрашивал об этом у всякого ученого. Я нашел Сиддика правдивым, и это открылось для меня в результате исследования, когда я нашел его имамом имамов и светильником религии и уммы. И тогда мои руки крепко вцепились в его стремя, и я нашел убежище в его крепости. И я просил у владыки своего посредством любви к праведным людям о нисхождении милосердия. И тогда он оказал мне милосердие и даровал мне убежище, и он помог мне и воспитал меня, и он сделал меня из числа уважаемых людей. И по своему милосердию он сделал меня муджаддидом, обновителем религии этого столетия и обетованным Мессией. И он сделал меня из числа удостоенных чести общения с ним, и он отдалил от меня печаль, и он даровал мне то, что не было даровано никому из миров. И все это благодаря благородному, неграмотному пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и любви к этим близким Аллахом людям. О Аллах, благослови и приветствуй наилучшего из посланников и печать пророков Мухаммада, наилучшего из всех людей, саллаллаху алейхи вассалям, и клянусь Аллахом, что Абу Бакр был спутником пророка, саллаллаху алейхи вассалям, при посещении 2 священных мест и в 2 могилах, в пещере Саур и в могиле. То есть я имею в виду могилу пещеры, в которой оба они спрятались подобно мертвым, когда они были вынуждены это сделать, и могилу Абу Бакра, которая соединена в Медине с могилой наилучшего из людей, саллаллаху алейхи вассалям. Посмотри на статус Сиддика, если ты из людей глубоко размышляющих. Аллах похвалил его и его халифат в Коране и воздал хвалу ему наилучшими словами, и нет никакого сомнения в том, что он был принят Аллахом и прекрасным в его глазах, и никто не унижает его чести, кроме умалишенных, и недостатки ислама исчезли благодаря его халифату. И благодаря его состраданию успех мусульман стал совершенным, и было близко к тому, что мог быть разрушен столб ислама, если бы Сиддик не был подтверждающим истинность наилучшего из людей, саллаллаху алейхи вассалям. Он нашел ислам подобным старику, выжившему из ума и истощенному больному, и тогда он встал, чтобы вернуть ему былую красоту и свежесть, действуя подобно мастеру своего дела. И он настолько глубоко углубился в поиски потерянного исламом в результате ограбления, что ислам вернулся к красоте своей соразмерности и мягкости своего внешнего облика, и свежести своей красоты, и сладости своей ключевой воды, и все это произошло благодаря правдивости этого заслуживающего доверия слуги Аллаха. Покрыв себя пылью, он изменил положение, и он не требовал никакого вознаграждения за это, кроме желания снискать довольство всемилостивого, и его дни и ночи не проходили иначе, как в таком положении, что он вдыхал жизнь в прах, был отдаляющим бедствия и был охраняющим деревья, плодоносящие в пустыне. И на его долю выпала каждая пречистая Божья помощь, и это по милости Аллаха и милосердию Его. Теперь я приведу некоторые свидетельства, будучи уповающим на Аллаха Единого,
чтобы тебе стало ясно, как он уничтожил смуты, вызывающие сильные бури, и испытания сжигающего пламени, и как он уничтожил в битвах противников с мечами и копьями, и секрет его личности раскрылся посредством его действий, и его дела засвидетельствовали о тайне его достойных качеств, да вознаградит его Аллах наилучшим вознаграждением и воздвигнет его среди имамов богобоязненных, и да будет милосерден к нам Аллах из-за нашей любви к Нему. Так что прими от меня, о обладающий благодеянием и милостью, воистину, ты самый милосерднейший из милосердных, и воистину, ты наилучший из милосердных. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Всегда берите пример с Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Размышляйте об эпохе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В это время враги из числа курайшитов со всех сторон причисняли зло посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они планировали убить его. Это время было периодом огромного испытания. В мире нет ничего подобного той преданности, которая в ту эпоху была проявлена Хазратом Абу Бакром, да будет доволен им Аллах. Эту мощь и силу без искренней веры невозможно было проявить. Сегодня все те, кто присутствует здесь, должны поразмыслить. Если одно из таких испытаний обрушится на нас, кто из вас готов оказать мне свою поддержку? Например, если государственные органы начнут выявлять, кто из вас принес обет верности, кто из вас смело признается в своем обете верности. Я знаю, что, услышав об этом, многие руки некоторых людей может охватить паралич, и они в первую очередь задумаются о своем имуществе и родственников, и о том, что им придется оставить их. Оказывать поддержку во время трудностей способны только те, кто обладает совершенной верой. Поэтому, до тех пор, пока человек практически не создаст в себе веру, только одни слова будут бесполезны. Он все время будет стараться найти предлог. Очень малое количество людей во время бедствий проявляют стойкость на практике. Апостолы Мессии из Назарета в последний момент во время бедствия убежали, оставив его в одиночестве. Кто-то из них проклял его в лицо. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: одним словом, праведность Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, была проявлена в тот момент, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был окружен. Более того, некоторые неверные планировали изгнать его. Однако их настоящей целью было убийство посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В этой ситуации Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, показал пример искренности и преданности, который останется навечно. Выбор Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, является убедительным свидетельством в пользу его высочайшей преданности. Обратите внимание, если вице-король Индии избирает кого-то ради какого-то особого дела, его мнение будет значительнее, чем мнение простого охранника. Всем придется признать, что его мнение намного значительнее остальных, ибо при выборе вице-короля государство учитывало его опыт, преданность и умственные способности. Поэтому они вручили ему бразды правления этой страной. Будет неуместным не обращать внимания на его умственные способности и склониться к мнению простого стражника. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: аналогичные обстоятельства сложились при выборе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В то время у него было 70 или 80 сподвижников, в числе которых был и Хазрат Али, да будет доволен им Аллах. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из всех сподвижников избрал для своего сопровождения именно Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. В чем состоял секрет этого выбора? Все дело в том, что пророк видит глазами Бога. Его разумение исходит от Всевышнего Аллаха. По этой причине Всевышний Аллах посредством откровения и видения сообщил ему о том, что наиболее подходящим и наилучшим для этой цели является Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Именно Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сопровождал его в тот трудный период. Этот период был периодом страшных испытаний. Когда таким испытаниям подвергся Мессия, мир ему, его ученики сразу же оставили его. Один из них даже проклял его. Однако сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявили совершенную преданность. Одним словом, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, полностью выполнил все свои обязанности по сопровождению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Вдвоем они нашли временное укрытие в пещере Саур. Злые люди из числа неверных в их поисках вплотную подошли к порогу пещеры. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, что они подошли к их головам, и если кто-то из них немного наклонит свою голову, он обязательно увидит их, и они будут схвачены. В ответ посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не печалься, воистину Аллах с нами». Задумайтесь над этими словами, ведь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этих словах присоединил Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, к себе. Он сказал: «Воистину Аллах с нами». Местоимение «с нами» подразумевает их двоих, то есть Всевышний Аллах со мной и с тобой. Всевышний Аллах положил на одну сторону весов посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и на другую Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Они оба подверглись этому испытанию. Это было время, когда основание ислама должно было получить развитие или уничтожиться. Враги стояли у порога пещеры, и мнения их разделились. Некоторые из них предложили обыскать пещеру, так как следы заканчивались на ее пороге. Другие из них возразили и сказали, что сюда не могли войти, так как паутина на входе была в целости и сохранности. На этой паутине были высижены голубиные яйца. Внутри пещеры были слышны мнения преследователей. Было ясно услышано, что враги намеревались уничтожить их. Враги будто бы сошли с ума, преследуя их. Однако обратите внимание на его, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мужество. Враги стоят у его головы, а он успокаивает своего истинного и праведного друга: «Не печалься, воистину Аллах с нами». Эти его слова ясно доказывают, что это были не намеки знаками, а его ясные слова, поскольку это можно передать только при помощи голоса. Снаружи советовались враги, а внутри пещеры беседовали господин и слуга. Они не придавали значения тому, что враги могли их подслушать. Это является доказательством их совершенной веры во Всевышнего Аллаха и Его всезнания. Они полностью уповали на обещания Всевышнего Аллаха. Этот пример является достаточным для доказательства мужества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И имеет место еще одно событие, доказывающее мужество Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: в момент смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, вынув свой меч из ножен, сказал: «Я убью любого, кто скажет, что посланник Аллаха умер». В этой ситуации Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, повел себя очень мужественно. Он встал и произнес пламенную проповедь: «И Мухаммад только посланник. Воистину, прошли уже земной путь посланники до него». После этого страсть Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, пошла на убыль. Многие бедуины в тот момент отступили от ислама. В этой непростой ситуации Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Святой посланник Всевышнего Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер. Появилось много лжепророков. Многие перестали молиться. Ситуация кардинально изменилась. В этой трудной ситуации преемником посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был назначен мой отец. В этой ситуации на моего отца были обрушены такие бедствия, что если бы они были обрушены на гору, то она исчезла бы с лица земли. Подумайте, ведь сохранить мужество и терпение в такой ситуации не является делом обыкновенного человека. Такая стойкость требует величайшей праведности, и именно такая праведность была проявлена Хазратом Абу Бакром, Сиддиком, да будет доволен им Аллах. Было невозможно, чтобы какой-то другой человек был способен воспротивиться этому. Там присутствовали все сподвижники, но никто из них не взял за себя это право. Все видели, что огонь уже разгорелся, но кто мог войти в этот огонь? Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, первым протянул ему руку и принес ему баят, обет верности. Затем и другие стали приносить ему свой обет верности. Именно его праведность успокоила эту смуту, и он уничтожил тех, кто создавал трудности. Мусайлима имел 100 тысяч сторонников, закон, созданный им, дозволял все, и люди по причине этой вседозволенности стали быстро присоединяться к нему. Однако Всевышний Аллах еще раз доказал свое сопровождение и удалил все трудности Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек:
Я по личному опыту знаю, что никто не может стать верующим мусульманином до тех пор, пока он не будет украшен цветом Абу Бакра, Умара, Усмана, Али, да будет доволен ими Аллах. Они не любили мирскую жизнь, а посвятили свои жизни Всевышнему Аллаху. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Клянусь Аллахом, великим праведником был тот борец Аллаха, которому Всевышний Аллах даровал многие особенности. Всевышний Аллах засвидетельствовал, что он был одним из избранных людей. Всевышний Аллах оказал ему свою помощь. Всевышний Аллах хвалил его и проявлял к нему уважение, и указал на то, что он был таким человеком, который не мог вытерпеть разлуки с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но при этом мог вытерпеть разлуку со своими родственниками. Он всегда отдавал предпочтение своему господину, мир ему и благословение Аллаха, и всегда прибегал к нему. Он по собственной воле был готов умереть ради него. Он уничтожил все свои желания ради него. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел ему сопровождать его, он сразу же отозвался на его призыв. Когда народ хотел изгнать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возлюбленный Всевышнего Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел к нему и сказал: «Мне повелено переселиться, будешь ли ты сопровождать меня? Мы вместе покинем это поселение». Услышав эти слова, великий праведник сказал: «Хвала Аллаху! В такой трудной ситуации Всевышний Аллах одарил меня возможностью сопровождать избранника Бога, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он уже давно желал оказать помощь этому притесненному пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда наступило это время, он со всей серьезностью и не думая о последствиях сопровождал его в самых тяжелых ситуациях. Он не боялся планов людей, которые планировали убить его. Одним словом, его превосходство доказано ясными аятами и доводами. Его праведность сияет подобно ясному дню. Он любил блага будущего мира и оставлял блага этого мира. Никто не может достигнуть его достоинства». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Если вы спросите, зачем Всевышний Аллах избрал его для создания системы халифата, и какая мудрость милосердного Аллаха была скрыта в этом, то пусть для вас будет ясно, что великий праведник принял посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с полным повиновением своего сердца, находясь среди неверующего народа. Он принял его тогда, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был один и была опасность возникновения смуты». Одним словом, после принятия ислама он подвергся разным оскорблениям и унижениям. Он слышал упреки от людей своего племени, друзей и родственников. Он подвергся боли на пути Аллаха. Его также изгнали с родины, подобно пророку людей и джиннов, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он получил множество упреков и мучений, как от своих врагов, так и от друзей и родственников. Он совершил джихад на пути Аллаха посредством своей жизни и своего имущества. Он был уважаемым человеком, выросшим в роскоши, однако прожил свою жизнь в скромности и смирении. Он был изгнан со своей родины на пути Аллаха. Он подвергся мучениям на пути Аллаха. Он совершил джихад посредством своего имущества на пути Аллаха. Он прожил скромную жизнь, несмотря на свои богатства. Всевышний Аллах желал наградить его за каждый прожитый им день. Всевышний Аллах желал дать ему лучшую награду за то, что он отпускал из своих рук. Всевышний Аллах желал наградить его за тяготы, которые он терпел ради него. Поскольку Всевышний Аллах никогда не делает напрасной награду благодетельных людей, его владыка избрал его халифом и возвеличил его имя. Он оказал ему сочувствие и оказал ему уважение своей милостью. Всевышний Аллах избрал его главой правоверных. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Необходимо обладать вероучением о том, что великий праведник Умар Фарук, обладатель двух светов, и Али Муртаза были достойны доверия в делах религии. Абу Бакр был вторым Адамом в исламе. Если бы Умар Фарук, Усман не были бы правдивыми и достойными доверия, то сегодня нам было бы трудно сказать о любом аяте Священного Корана, что он от Аллаха». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, был для ислама вторым Адамом». В те времена Мусайлима собрал вокруг себя множество людей только по причине того, что обещал всем им легкую жизнь.
Именно в то же самое время халифом был избран Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Любой человек может представить себе, с какими трудностями в тот период он столкнулся. Если бы он не обладал сильным сердцем, и его вера не была бы подобна вере посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он столкнулся бы с трудностями и был бы охвачен волнением. Однако он был тенью посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Нравственность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оказала на него огромное влияние. Его сердце было наполнено светом убежденности. Поэтому он проявил такое мужество и стойкость, что после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, другого такого примера невозможно отыскать. Он прожил жизнь в исламе. Этот вопрос не требует долгого обсуждения. Изучайте историю того времени, и вы узнаете, каким образом служили исламу Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Я говорю истину. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, был для ислама вторым Адамом. Ислам прекратил бы свое существование, если бы после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не было Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Огромным благим делом Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, является восстановление им ислама. Он наказал мятежников посредством мощи своей веры и восстановил мир. Всевышний Аллах обещал, что Он восстановит мир при истинном халифе. Это пророчество было исполнено в период халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Земля и небо свидетельствовали об этом. Одним словом, в этом и состоит определение праведности и того, до какой степени должен быть совершенным праведник. Многие вопросы решаются с помощью примера. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тысячи людей отступили от ислама. Тем не менее, шариат был завершен в его эпоху. Это вероотступничество достигло такой степени, что осталось только 2 мечети, в которых совершался намаз. Это были те люди, о которых Всевышний Аллах изрек: «Скажи, не уверовали вы, но говорите, мы приняли ислам». Тем не менее, Всевышний Аллах посредством Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, вновь установил ислам. Таким образом, он стал вторым Адамом. По-моему, после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, самое большое благодеяние оказал умме Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. В его эпоху появились 4 самозванца, а одним из них был Мусайлима, которого сопровождало 100 тысяч сторонников. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ислам подвергся большим трудностям. Однако, несмотря на это, он вновь был установлен в своей истине. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, принял уже готовую систему, и затем он продвинул ее еще дальше. Он продвинул эту систему до таких пределов, что ислам из Аравии достиг Сирии и Рима, и мусульмане установили свою власть в этих странах. Никто не видел бедствий, подобных бедствиям Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Таких бедствий не видели ни Хазрат Усман, ни Хазрат Али, да будет доволен ими Аллах. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: на трон почета и могущества восседает тот, кто терпит унижение ради Всевышнего Аллаха. Посмотрите на Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, ведь он с самого начала потерпел все унижения. Однако затем он стал первым, кто воссел на трон халифата. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: уничтожение на пути Всевышнего Аллаха считается оживлением. Погибнуть на его пути все равно, что обрести жизнь. Разве недостаточно примеров того, что каждая частица земли свидетельствует о жизни тех людей, которые погибли на его пути? Возьмем, например, Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Он был подвергнут самым большим мучениям на пути Всевышнего Аллаха. Однако он был вознагражден больше всех. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, был первым халифом в истории ислама. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: многие думают, что погибнут, если полностью склонятся перед Всевышним Аллахом. Однако они обманываются в этом, никто не погибнет от этого. Посмотрите, например, Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Он оставил все ради Всевышнего Аллаха. По этой причине он самым первым был посажен на трон халифата. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: что касается подробностей этого довода,
то пусть знающие и обладатели превосходства узнают, что в этом аяте Всевышний Аллах обещал всем мусульманам, как женщинам, так и мужчинам, что благодаря своей милости Он обязательно изберет халифом некоторых верующих и заменит их страх на спокойствие. Подтверждение этого мы находим в халифате Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Исследователи знают, что период его халифата был периодом страха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер, большие бедствия обрушились на ислам и мусульман. Многие стали вероотступниками. Вероотступники распустили свои языки. Самозванцы стали притязать на пророчество. Большинство бедуинов приняли этих самозванцев. Почти 100 тысяч невежественных и скверных людей присоединились к Мусайлиме Казабу, лжецу. Повсеместно возникали смуты, бедствия возрастали, со всех сторон были трудности. Для верующих это было подобно сильному землетрясению. В этот период все люди оказались под испытанием. Такие обстоятельства пугали всех. Для верующих такие обстоятельства были подобны горящим углям, которые разжигали их сердца, или они были подобны кинжалу, рассекающему их сердца. Иногда эти обстоятельства возникали подобно уничтожающему огню по причине разлуки с наилучшим из людей, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Иногда по причине тех смут, которые возникали после его смерти, безопасность исчезла совсем. Мятежники одержали верх подобно сорной траве на грядках. Страх и беспокойство верующих сильно возросли, их сердца были наполнены беспокойствием. В этой тяжелой ситуации правителем того времени и халифом печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был избран Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Он был глубоко опечален, увидев поведение неверных, лицемеров и вероотступников. Из его глаз постоянно текли слезы, подобно весеннему дождю. Он проливал слезы, подобно источнику воды. Он постоянно просил помощи у Всевышнего Аллаха ради ислама и мусульман до тех пор, пока эта помощь не была оказана ему. Таким образом, лжепророки и вероотступники были уничтожены. Смуты и бедствия были удалены. Все вопросы были решены. Был решен и вопрос халифата. Всевышний Аллах спас верующих от этой смуты, заменил их страх спокойствием и укрепил их веру. Большинство людей вернулось к истине. Лица зачинщиков смут стали черными. Так Всевышний Аллах выполнил свое обещание. Он оказал помощь своему рабу Абу Бакру Сиддику и уничтожил вождей непокорных и их идолов. В сердца неверных был заложен такой страх, что они потерпели поражение, и они вернулись и покаялись. Это и было обещанием всемогущего Аллаха. Он правдивее всех правдивых. Поразмышляйте, каким образом обещание Всевышнего Аллаха о халифате было исполнено со всеми его условиями и признаками в сущности Абу Бакра Сиддика. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Поразмышляйте, в каком состоянии находились мусульмане, когда Хазрат Абу Бакр стал халифом. Ислам в то время по причине бедствий был подобен человеку, которого сжег огонь. Затем Всевышний Аллах вернул исламу былую силу и извлек его из глубокого колодца. Лжепророки были мучительно уничтожены, вероотступники были уничтожены подобно животным». Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Он спас верующих от того страха, который уподобил их мертвым. Верующие возрадовались, когда их мучения удалились. Они поздравляли Абу Бакра Сиддика, считая его благословенным человеком, подобным пророкам, которые получают поддержку Аллаха. Все это произошло благодаря праведности и твердой убежденности Хазрата Абу Бакра». Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Абу Бакр Сиддик не был пророком, но обладал способностями пророков. Благодаря его праведности сад ислама обрел свою красоту после того, как в него попало множество стрел. В нем расцвели красивые цветы разного вида. Его ветви были очищены от грязи. Однако до этого его состояние было подобно мертвому, над которым плакали, или подобно засухе, или подобно добыче бедствия, или подобно животным, которых разрезали на мелкие куски, или подобно тем, кто подвергся сильному солнечному удару в полдень. Затем Всевышний Аллах спас его от всех бедствий и трудностей, оказав удивительную помощь.
После этого ислам вернулся к своей красоте и воцарился в сердцах людей. Язык лицемеров был поражен, и лица верующих засияли. Каждый человек стал восхвалять своего владыку и великого праведника. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: Абу Бакр нашел ислам подобным стене, которая из-за зла неверных была близка к разрушению. Всевышний Аллах посредством его руки сделал ее подобной прочной крепости, стены которой были сделаны из железа, и в этой крепости находится послушное войско. Одним словом, поразмышляй об этом, и ты не найдешь в этом никакого сомнения. Можешь ли ты привести такой пример в других религиях? Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: Он обладал совершенным знанием, скромностью и большим милосердием. Он прожил свою жизнь в простоте и скромности. Он был прощающим и смотрел на ошибки других людей сквозь пальцы. Он был совершенным воплощением милосердия. Его можно было узнать посредством света, который исходил с его лба. Он имел прочную связь с Мухаммадом, избранником, мир ему и благословение Аллаха. Его душа имела прочную связь с наилучшими из людей, мир ему и благословение Аллаха. Он был окутан тем светом, которым был окутан его господин и возлюбленный Бога, мир ему и благословение Аллаха. Он пребывал под великим изобилием и под тенью тонкого света посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он отличался от других людей своим пониманием священного Корана и любовью к вождю пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которым гордилось все человечество. Когда ему раскрылся будущий мир и божественные тайны, он разорвал все свои физические связи с этим миром. Он стал похож на своего возлюбленного, мир ему и благословение Аллаха. Он оставил все свои цели ради Всевышнего Аллаха. Его душа была очищена от всей физической грязи, и он обрел свет от единого Бога. Он растворился в довольстве владыки всех миров. Он был назван правдивым, когда истинная любовь Всевышнего Аллаха глубоко проникла в его сердце и во все части его тела. Таким образом, свет Аллаха был проявлен во всех его словах и поступках. Ему было даровано глубокое и обильное знание от Аллаха, дарующего лучше всех. Его праведность была естественной, и он глубоко придерживался ее. Признаки и свет его праведности были проявлены в каждом его слове, в каждом деянии, движении и остановке. Он был причислен владыкой небес и земли к группе тех, кого он одарил благом. Он был кратким резюме книги пророчеств. Он был имамом как молодых людей, так и обладателей превосходства. Он был среди тех, кто обладал природой пророков. Не считайте эту мою речь преувеличением или тем, на что я посмотрел сквозь пальцы. Не считайте, что я написал об этом лишь благодаря своей любви к Нему. В действительности, это истина, которая была раскрыта мне от владыки, обладателя чести. Он всегда уповал на Всевышнего Аллаха и мало обращал внимания на средства этого мира. Во всех своих чертах он был тенью посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он имел постоянную связь с наилучшими из людей, мир ему и благословение Аллаха. По этой причине он за столь короткое время обрел из его изобилия то, что другие не могли обрести, находясь возле него долгое время. Ты должен знать о том, что изобилие человек обретает благодаря своим качествам. Это и есть обычай владыки всех миров. А одним словом, если кто-то не получил от Всевышнего Аллаха никакого качества святых людей, это означает, что он остался ни с чем, что по-другому называется несчастьем. Воистину, благословен тот, кто глубоко изучил все деяния возлюбленного Богом, мир ему и благословение Аллаха, и все его деяния и слова стали похожими на слова и деяния посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Несчастные люди не могут понять такого совершенства. Рожденный слепым не может видеть цвета и формы. В судьбе несчастного человека есть только то, что он не видит проявления могущества и наказания Всевышнего Аллаха, поскольку его натура не способна увидеть знамения и милости Всевышнего Аллаха. Он не может осязать любовь Всевышнего Аллаха. Он не знает, что такое искренность, сочувствие, любовь и щедрость, потому что он слеп и его натура наполнена мраком. Как в таком случае этот свет благословения может спуститься к ним? Напротив, в сущности души несчастного человека возникают волны сильной бури. Его страсть удерживает его от того, чтобы увидеть истину. По этой причине он не склоняется к познанию и к истине, подобно счастливым людям.
Однако рождение праведного произошло после того, как он склонился к источнику процветания, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он был более всех людей достоин того, чтобы в его сущности было проявлено качество пророчества. Он был более всех людей достоин стать халифом наилучшего из людей, мир ему и благословение Аллаха. Он был способен создать полное единство и соответствие с тем, кому он подчинялся. В нем полностью отразились качества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в его нравственности, привычках и в оставлении всех ненужных связей. Это была такая связь, которую было невозможно разрубить посредством мечей и копий. Он всегда находился в таком состоянии. Он не придавал значения упрекам, бедствиям и другим пугающим обстоятельствам. Его душа обладала праведностью, чистотой, стойкостью и богобоязненностью. Он не придал бы значения даже тому, если бы весь мир совершил вероотступничество. Он не делал шага назад и каждое мгновение шел только вперед. Таким было жизнеописание Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, который полностью растворился в любви к Аллаху и его посланнику, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. О нем я рассказал последним в серии своих проповедей о сподвижниках, которые принимали участие в битве при Бадре. Сегодня я закончил повествование о его жизнеописании. Я также получил дополнительную информацию о тех сподвижниках, о которых я рассказывал в начале серии своих проповедей. Иншаллах, вполне возможно, что я расскажу о них, когда мне представится такая возможность, либо эта информация будет добавлена, когда их жизнеописание будет опубликовано. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность идти по стопам этих сподвижников. Пусть они наставляют нас, подобно звездам. Пусть будет так, чтобы мы поступали на таком высоком уровне, который они нам представили. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.